И всем привет, ребята! Я смотрите наш канал Дианы Игрушки. И сегодня с вами я, ваша самая обожаемая кошечка Анджела и мои подружки. Моя подруга Лариса. Всем привет, ребят! Помните меня? Наверное, все меня вспомнили. Ее сестренка София. Привет, ребята! Поставьте лайк! На меня синя! И сегодня, ребята, мы сегодня будем, ребят, с вами смотреть канал Карусель-Т. Решили сегодня устроить свой кинотеатр. Вот посмотрите, сколько у меня тут продуктов, овощей. Мы будем смотреть мультики и кушать-то. Анджела, давай уже включай-то телевизор. Хочется уже поскорее мультики посмотреть. Хорошо, вот мой пульт. Нажимаем на кнопочку «Пил» и включаем. Ну что, включаем? Карусель, вот. Ой, а что это за помехи? Ну, чуть-чуть помехи. Ничего, наверное, это ветер поддувает. Ой-ой-ой. Фух, помехи обошлись. Ой-ой-ой. Что такое, ребят? Ой-ой-ой, вообще заклинило экран. Помехи опять. Что это дело? Мне страшно. Выключите, пожалуйста, карусель. Это что такое? Это что, ветер дует так сильно? Я боюсь. Анджела, это что такое еще? Ты что это нам подстроила? Это взлом. Когда взламывают каналы. Я сама ничего не трогала, ни к проводам, никому не лезла. К телевизор сама не взламывала. Он сам как-то взломался. Ну ладно, Анджела, я в тебя верю. Ну что, дальше будем смотреть. Что дальше? Никаких взломов. Ой-ой, помехи. Ой, что это, ребят, за заяц? Я боюсь. Мамушка, не бойся. Что это? Что за заяц, ребят? Это твой безногий друг безногий. О боже, что это еще за музыка? Лунтика. Просто ужас. Ой-ой-ой, мне страшно. Мне страшно, тетя Анжелочка. Пожалуйста, остановите вот это зло. Я хочу мультики свои любименькие, родненькие. Ну что, давайте дальше продолжим смотреть-то. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Анджела, меня это пугает. Бери вот это. Что такое? Сейчас я переключаю, что такое? Что это? Вот что убавить-то? Что это за реклама? Анджела, что это за старая реклама Киндера взялась у нас на телевизоре? На карусели уже никогда не показывали? Нет, точно, по телевизору не показывали эту старую рекламу. Ее же давно уже запретили. Да, ее уже давно запретили. Ну что, дальше включаем. Интересно, что это за дядька какой-то? Это старая реклама. Опять? Что такое? Листаю. Так. Что такое случилось-то? Я листаю, пытаюсь посмотреть, откуда этот взлом. Не знаю, что такое. Ой-ой! Я, Анджела, лучше спрячусь, я боюсь сильно. Сейчас что-то страшное, какая-нибудь рожица будет, я боюсь сильно. Вот, я встала на балкон и спряталась, наверное, ничего страшного будет. Ну что, давайте дальше смотреть-то. Я не боюсь, я смелая кошка-то.
Ну что, включаем и дальше будем смотреть. Так, канал. Вот, смотрим. Что такое, ребята? Ой-ой-ой. Меня не пугать. Ожиданное сообщение правительства. Что такое? Что? Ожидание сообщений правительства? Что-то зачем нам это сообщение? Мы мультики лучше хотим посмотреть. Да. На мультики поинтереснее. Ой-ой-ой-ой-ой! Анджела, я лучше пойду с сестрой домой. Я боюсь уже. Мне мурашки по ногам. Сестра, не плачь, сейчас все пройдет ты. Ну что, дальше? Ничего страшного. Дальше. Ой-ой-ой-ой, что такое творится? Опа-на. Что такое? Ой, помехи, фух. Все, фух, мультики начались. На сегодня, ребята, все. Кому понравилось это видео, ставьте лайк и подпишитесь на наш канал Диана Игрушек. Всем пока, я ваша любимая Лариса. Ждите завтра новое видео от нашего канала. Пока, ребята, ставьте лайк, а я буду смотреть канал Карусель со своей сестренкой тетей Анжелой. Всем